Текст, который мы прочитаем, находится в 3 Царств, 1 глава, 32 стих. Давайте прочитаем. «И сказал царь Давид: позовите ко мне священника Садока и пророка Нафана, и Ванею, сына Иадаева, и вошли они к царю». Аминь. Amém. Meus amados, o objetivo do Senhor, o tema de hoje é Viva o Rei. É o И тема, objetivo do Senhor. Sim. да, и тема сегодня это называется «Да живет царь». No aspecto de atender à revelação e preservar a profecia no meio da igreja. Мы будем говорить в контексте того, как важно хранить откровение и пророчество среди церкви. Os dois últimos cultos temos falado da importância da diferença entre razão e revelação. На 2 последних собраниях мы говорили с вами о важности различия между откровением и разумом. Nesse texto, o rei Davi ordena a convocação de Zadok, o sacerdote, Natã, o profeta, e Benaia, o valente da guarda do rei. И в тексте, который мы прочитали с вами, царь Давид зовет священника Садока, пророка Нафана и Ванею, руководителя войска. O objetivo do rei era garantir a unção de Salomão para reinar sobre o povo. И цель Давида, царя, чтобы было гарантировано, что Соломон будет помазан как царь над народом. Porque havia uma profecia que Salomão reinaria em lugar de Davi. Потому что было пророчество от Господа, что именно Соломон будет царствовать вместо Давида. Davi, naquilo que ele não pecou, ele é tipo da obra do Senhor Jesus. И Давид в том, что он не согрешал, в тех действиях представляет работу Господа Иисуса. O Senhor Jesus é aquele que reina sobre as nossas vidas. И Господь Иисус — это тот, который царствует в наших жизнях. E como não poderia ser diferente, muitas são as batalhas que Davi enfrentou. И также мы это видим в жизни Давида, что Давид очень много сражался, много битв прошел. As igrejas aqui no Brasil, Uzbequistão e também lá na Ucrânia também tem muitas batalhas. И церкви также в Бразилии, в Узбекистане, в Украине также имеют много вот этих битв, сражений. A primeira grande batalha que Davi teve foi contra o gigante Golias. As crianças se lembram? И, детки, вы помните, что самое первое сражение большое, которое было у Давида, это было сражение с Голиафом, великаном. A carne contra, tipo da carne, né? O gigante tipo da carne, da razão. Этот великан представляет плоть или разум. Davi não usou as armas de Saul, mas foi ao ribeiro buscar as pedras. Но Давид не использовал разум, чтобы победить великана, но он пошел к ручью, чтобы достать оттуда камни. E para vencer o gigante, a primeira pedra tinha que pegar bem na cabeça do gigante. И в итоге он побеждает великаном сразу же первым камнем, который попадает прямо в голову этого великана. A cabeça fala da mentalidade, da mente, do pensamento humano. Голова говорит о менталитете, о типе помышления человеческого. É a única forma de vencer, porque a mente humana, a nossa mente do homem, é o maior problema, é a nossa mente, é o nosso pensamento. И это единственный способ, как можно победить вот эту великую проблему, которая называется наше мышление, да, человеческое мышление. São muitos conflitos na nossa mente e precisa ter uma operação do Espírito Santo para acabar com isso. И есть много конфликтов внутри нашего разума, и необходимо действие, работа Духа Святого, чтобы победить их, решить их. Velha mentalidade, pensamentos que não glorificam o Senhor, costumes antigos, o Senhor, ele tira pelo poder do sangue de Jesus. Могут приходить какие-то мысли человеческие, какие-то вещи, которые не угодны Господу, какие-то обычаи человеческие, но через силу крови Иисуса это побеждается. O pastor Nário falou a respeito dessa situação muito bem. Depois disso veio Saul. И пастор Найрон говорил об этом уже, да, очень хорошо, что
когда царствовал Саул. E Saul, ele então fez uma perseguição terrível, querendo matar Davi. И Саул очень неистово преследовал Давида, да, для того, чтобы его погубить. Ele estava preocupado mais com o reino terreno de ser rei sobre Israel do que obedecer, atender à revelação de Deus. Саул, он беспокоился больше, чтобы быть здесь царем на земле, чем слушаться того откровения, которое Господь говорит. E agradou ali ao povo, mas não agradou a Deus. Isso foi terrível para ele. И он как бы угодил народу, но не угодил Богу, и это было очень плохо для него, очень плохо. Outra experiência também foi a luta contra o filho, né? Absalão, o filho de Davi. И также и другой опыт Давида– это сражение против своего собственного сына, Авессалома. Absalão, ele quis tomar o governo. Авессалом захотел занять место Давида, царство забрать себе. Ele queria tomar o governo e começou a perseguir o próprio pai. То есть он захватил трон и начал преследовать самого отца Давида. Então, Davi, diante daquela situação difícil, ele fugiu. И в итоге Давид среди этой ситуации трудной, он убегает. Então, na batalha ali, Absalão estava sentado no seu muro, cavalgando, e ele ficou preso, crianças, pelos cabelos no galho de um grande carvalho. O galho pegou no cabelo dele, ele ficou preso, pendurado no galho. И в итоге, когда Авессалом, он отправился на эту битву, он попал в такую ситуацию, что в лесу он запутался своими волосами и повис на дубе, на дереве дуб, запутавшись волосами в ветках дуба этого. E ele ficou entre o céu e a terra, ficou suspenso. То есть, таким образом, он как бы завис или в положении остался между землей и небом. Lá em João 10:24, os judeus cercaram Jesus para perguntar: Até quando terás a nossa alma suspensa? И также иудеи как-то собрались вокруг Иисуса и спросили у него, доколе ты будешь держать нас в неведении, да, то есть в таком состоянии подвисшем, как вот как у Авессалома похоже. Eles estavam lá, Jesus estava na festa da dedicação, os judeus o cercaram e fizeram essa pergunta: Nossa alma está suspensa. Se és o Cristo, diz-nos abertamente. Это был праздник посвящения, и его окружили тогда вот там иудеи, и говорили, что наша душа, она как бы не имеет как бы покоя, мы не можем понять, если ты Христос, то ты скажи прямо нам. E Jesus falou: As obras que eu faço do meu Pai testificam de mim. Jesus falou. Но Иисус ответил, что дела, которые я творю во имя Отца, они свидетельствуют обо мне. Mas vocês não ouvem porque não são a minha ovelha. Vocês não me ouvem porque não são das minhas ovelhas. Но вы не понимаете или не слышите меня, потому что вы не являетесь моими овцами. As minhas ovelhas ouvem a minha voz e me seguem. Мои же овцы, они слышат голос мой и следуют за мной. Os irmãos percebem a diferença? A religião ali, os judeus na religião, eles não enxergavam Jesus, eles não conseguiam alcançar que Jesus era o Salvador. Вы понимаете, что религия, да, или иудеи, они так и не могли понять, не различить не могли, что это сам Мессия, сам Господь Иисус, сам Спаситель. Perseguiam Jesus ali para matá-lo de qualquer forma. И при этом они его преследовали, чтобы его погубить любыми формами. Eles estavam igual a Absalão, a alma suspensa entre o céu e a terra. То есть они были так же, как Кивесолом, то есть душа, которая зависла, да, или как бы в неведении находится между небом и землей. Assim como os fariseus, os judeus, Absalão perdeu o governo, tudo, perdeu tudo na terra e no céu. И таким образом, как иудеи, Авессалом тоже потерял все, потерял и управление, и царство на земле, и потерял также небо вечное. Mas louvado seja o Senhor, porque as igrejas em Kiev e Samarcã estão ouvindo a voz do bom pastor.
Но слава нашему Господу за церковь в Самарканде и в Киеве, что они слышат голос доброго пастыря. O bom pastor tem falado conosco de uma forma mansa e delicada. И добрый пастырь говорит с нами мягко, да, так деликатно. Então chegamos aqui a Adonias, né? Adonias, ele queria a oposição contra a herança, ele queria tomar a herança. Absalão, o governo. Adonias queria tomar a herança. Итак, мы сейчас подходим к следующему сыну, да, Адония. Адония хотел, в отличие от Авесолома, захватить наследство, наследие, когда Авесолом хотел захватить царство, управление. Davi estava velho, adiantado em dias, e ele não se esquentava mais, ele se cobria, cobria, e eu não esquentava o corpo de tão velho que ele estava. Давид уже состарился, уже много лет ему было, и он даже не мог еще согреться, да, потому что его покрывали там, но он не мог даже согреться тогда уже в эти года. Adonias, que era um filho também, filho de Davi, ele era o mais velho ali na época, e ele diz a palavra que era um homem muito bonito, e também ele nunca tinha sido contrariado por Davi. И написано, что также Адония, это был человек, который уже был на тот момент самым старшим сыном, да, он также был такой привлекательной внешности, вот, и как бы не было за ним как бы замечено такого, что он что-то там замышлял против Давида раньше. E Adonias, então, sabendo da situação do rei, ele se levanta e diz: Eu reinarei. Но Адония в итоге, видя ситуацию, которая была в царстве, что Давид уже пожилой становится, да, уже, он провозглашает себя и говорит, я буду царем, я царь сейчас. Então, ele chama Abiatar, que era da linhagem, Abiatar, o sacerdote, que era da linhagem de Eli, um ministério envelhecido e não prosperou. И также Давид, не извините, Адония, он приглашает также в свой заговор Авиафара, священника по линии Илия, да, и это священник Илия, тот, который еще был в те времена это как образ того устаревшего, того стареющего служения, до Самуила еще было. E também chamou, Pablo, ele chamou também Joabe, general do exército. И также Адония зовет Иава, да, вот этого руководителя войска, генерала. Só que Joabe matou alguns servos do Senhor em tempo de paz. А Иав уже отметился тем, что он убил некоторых слуг Господа в момент мира, то есть когда не было войны, то есть неправедно поступил. Davi afastou Joabe. И Давид, он оставил Иава, как бы от него отошел. Então Adonias chama esse profeta Abiatar, da linhagem de Eli, e Joabe, o general. Итак, Адония зовет Авиафара, священника, пророка, можно так сказать, и вот Иава, вот этого генерала, бывшего Давида. E foi ali à fonte de Rogel e matou vacas e ovelhas, muitas vacas И, e а- ovelhas. и они идут к источнику Рагель, да, где убивают много, приносят в жертву много овец там и тельцов. E era junto à fonte de Rogel, que significa fonte do dragão. И вот этот вот значение вот этого названия Рагель, да, где была вот эта жертва принесена, называется также как источник драконов, дракона-источник. Então Natã, ele percebeu aquilo, Natã, o profeta que era ali da confiança do rei, um profeta fiel, ele sabendo daquilo, foi até Batseba, mãe de Salomão. И пророк Нафан, когда узнает об этом, пророк Нафан был верным и был также доверял ему царь Давид, он, узнав об этом, говорит об этом Версавии, жене царя Давида. E o profeta falou: Você não ouviu que Adonias reina e Davi não sabe? И он говорит тогда Версавии, что разве ты не слышала, что Адония, он сделался царем?
Deixa eu te dar um conselho. И я хочу тебе дать совет сейчас. Nosso Deus é maravilhoso, irmãos. Todo dia ele nos dá um conselho. И наш Господь чудесный, братья и сестры. Каждый раз, каждый день Он дает нам свой совет. O Espírito Santo está vivo e fala com a igreja todos os dias. И Дух Святой, Он жив и говорит с церковью каждый день. Ele falou, você não, ele falou, o profeta falou para Batseba, você não está vendo que Adonias reina e a profecia ela é para Salomão reinar o seu filho? И он сказал Версаве: разве ты не видишь, что Адония сделался царем, а пророчество же было о том, чтобы Соломон был царем? Se isso acontecer, certamente você e seu filho morrerão. И если это произойдет, дальше будет оставаться так, то ты и сын твой умрут. Então o conselho foi: entra ao rei Davi, fala ao rei Davi o que está acontecendo, e assim que você estiver falando, eu também confirmarei o que está acontecendo. И я тебе советую, иди к царю Давиду и расскажи, что произошло, и я также подойду, тоже подтвержу вот эти твои слова об этом. Que maravilha, né, irmãos? O Senhor não quer que a obra do Espírito morra em nosso meio, em nosso coração. И как чудесно, братья и сестры, что Господь, Он не желает, чтобы Его работа, она умерла в наших жизнях, в наших сердцах. Todos os cultos aqui para Samarcã e Kiev, o Senhor fala por profecias de uma forma maravilhosa. На каждом служении с братьями и сестрами Самарканда и Киева Господь говорит чудесным образом своими пророчествами. Batseba, imediatamente, ela obedeceu e foi ao rei Davi. И Версавия, она тут же послушалась и пошла к Давиду. E falou: Ó rei, o senhor não tá, o rei não está sabendo que Adonias reina? И она сказала: о царь, разве ты не знаешь, что сейчас Адония стал царем, он уже воцарился? Ele matou vacas e ovelhas em abundância lá na fonte de Rogel. Он там у источника Рагеля уже заколол много волов, тельцов, овец. E levou Abiatar, o sacerdote da linhagem de Eli, e Joabe, também o general. И пригласил также священника Авиафара из линии Или и военачальника Иоава. Mas Natã, Salomão e Benaia não foram convidados. Но Нафан и Ванея, они не были приглашены туда. Estando ela ainda falando com o profeta, com o rei, a Batseba, né? Estando ela ainda falando com o rei, Pavel, entrou Natã e confirmou todas essas palavras. И в то время, когда Версавия говорила все это царю Давиду, входит Нафан и подтверждает все эти слова Версавии. Tudo que a igreja fiel leva ao Rei Jesus, tudo que leva em oração, clamando que é dentro daquilo que é a vontade do Pai, Deus atende. Все, что верная церковь приносит Господу в молитве, в контексте того, что ему угодно в его работе, это слышит Господь Бог, Он это принимает. E o Espírito Santo ele confirma a obra que ele está realizando. И Дух Святой подтверждает эту работу, совершая ее. Então, depois disso, disse o rei, foi o texto que nós lemos no início, né? Reis 1:32. Então disse o rei Davi: chama Zadok, o sacerdote Natã, o profeta, e Benaia, filho de Joiada. И тогда царь, выслушав их, говорит то, что мы прочитали с вами в 32 стихе: «Позовите ко мне священника Садока и пророка Нафана и Ванею». Então o rei falou para eles assim: ó, tomai convosco os servos do vosso senhor e fazei subir meu filho na mula que é minha e fazei descer a Giom. И он сказал: возьмите с собой слуг господина вашего, посадите Соломона, сына моего, на мула моего и сведите его к Гиону, вот к этому потоку. Giom, irmãos, é uma fonte que é a fonte lá em Israel que abastecia Jerusalém de água, uma fonte lá muito boa de água que abastecia Jerusalém. И Гион — это источник воды, который был очень хорошим в то время, и он поставлял воду во весь город Иерусалим, из него пил Иерусалим. Os irmãos veem a diferença? Fonte de águas que abastece Jerusalém,
aquilo que vem do alto, que abastece Jerusalém na nossa vida, e a fonte do dragão, onde Adonias quis ser levantado rei. И вы видите здесь разницу вот этих двух источников. Тот источник Гион, который пророческий, он как бы наполняет наши жизни, питает нас, и тот драконовый источник, где Адония провозгласил себя царем. O Senhor Jesus é a fonte aberta no Calvário, que abastece o nosso coração. Jerusalém está viva em nós, é a nossa realidade. И Иисус– это источник, который был открыт на Голгофском кресте. Это тот источник, который наполняет наши жизни. Он является реальным питанием для нас. Então, imediatamente, irmãos, crianças, imediatamente desceram ali Zadok, Natã e Benaia. И Садок, Нафан, Ивания сразу же после приказа царя сделали то, что он сказал. Benaia conduzia a mula e colocaram Salomão em cima da mula do rei Davi. Иванея, он взял мула царя, и туда был посажен Соломон, и Иванея привел этого мула вместе с Соломоном. E ali ajuntou-se, irmãos, crianças, uma grande multidão em volta de Salomão. И в итоге, дорогие братья, сестры, дети, вокруг Соломона собралось очень много народа. E eles estavam ali para ungir o rei e estavam com buzinas, com as buzinas nas mãos, e eles cantavam, louvavam e tocavam a buzina. И они трубили в трубы, они пели, и трубили в трубы очень громко там. Ali no capítulo 30, no capítulo 1, verso 39. E diziam: Viva o rei Salomão, viva o rei Salomão. И в 39 стихе мы с вами читаем, что весь народ восклицал: «Да живет царь Соломон! Да живет царь Соломон!» Ainda no verso, isso, amém. Ainda no verso 40, todo o povo subiu após ele, e o povo tocava e alegrava com grande alegria, de maneira que a terra retiniu. Да, и в 40 стихе играл народ на свирелях и весьма радовался, так что земля расседалась от криков его. Аминь. E aí, meus irmãos, então, ali o Salomão foi ungido rei perante todos, e Adonias teve uma grande derrota. И в итоге именно Соломон был помазан как царь над Израилем, а Адония, он имел большую, ну, как бы, побежден был в этой ситуации, проиграл. Irmãos amados, são muitas as oposições contra a obra do Espírito na nossa vida e no meio da igreja. И сегодня против работы Духа Святого много противления восстает, братья и сестры. Mas é importante ouvirmos a voz do Espírito e não deixar a profecia morrer no nosso meio e no nosso coração, principalmente. Но важно, чтобы мы слышали голос Духа Святого, не позволили пророчеству умирать и не в наших жизнях, не в нашем сердце. A melhor maneira de ouvir a voz do Senhor, a melhor maneira de vigiar é quando estamos servindo ao Senhor. Самая лучшая форма бодрствования– это когда мы служим Господу. Nós estamos aqui reunidos aqui no corpo, né, em vários lugares distantes, estamos reunidos no corpo servindo ao Senhor. И мы, несмотря на то, что находимся в разных физических местах, мы с вами объединены, соединены в служении нашему Господу. Se a trombeta tocar agora, nós vamos subir com a igreja. И если сейчас труба прозвучит последняя, то мы с вами поднимемся, будем восхищены, как церковь. E a trombeta vai tocar. И труба прозвучит. Então, irmãos, já indo para a conclusão, toda vez que a gente faz, você, eu, fazemos a obra do Espírito, participamos do culto, o Senhor, nós estamos dizendo, viva o Rei. И каждый раз, когда мы с вами участвуем в служении, в служении нашему Господу, в собрании, Господь, Он провозглашает: да живет Царь. Quando eu oro pela igreja, oro pelo irmão que está doente, eu estou dizendo, viva o Rei. И когда я молюсь за брата, за сестру, я провозглашаю тоже: да живет Царь. Quando as crianças estão cantando louvor, a igreja está cantando louvor, nós estamos dizendo, viva o Rei.
И когда детки поют хвалу, прославляют Господа, они тоже провозглашают: да живет царь. Nas coisas mais simples, na manutenção da igreja também. Nós estamos participando ali da limpeza da igreja, a manutenção, a pintura do templo. Viva o rei! Да, также в простых вещах, казалось бы, которые мы делаем для церкви, например, там уборку или там что-то подкрашиваем, чиним что-то, мы таким образом провозглашаем: да живет царь. Antigamente os reis morriam e Davi foi o único rei que passou seu reino em vida. И раньше цари, пастор, репита, por Os favor, reis что это. morriam antigamente, Pablo, os reis morriam, né? E o filho desse rei assumia. Мгм. Да, и в древности что происходило? Цари, они умирали, и их сыновья, они становились царями вместо них. Mas Davi foi o único rei que ele passou o reino dele em vida. Но но Давид именно отличался тем, что он единственный царь, который передал свое царство, будучи живым еще. Nenhum outro fez isso. И ни один другой царь больше так не делал, мы с вами видим там в Библии. Por isso é o tipo do Senhor Jesus. Jesus deixou o seu espírito em vida para nós. И это поэтому говорит о Господе Иисусе, что именно Господь Иисус, Он отдал нам свою Духа Святого, да, жизнь свою передал нам. Desde o tempo de Pentecostes, há 2000 anos atrás, até hoje, o Espírito Santo está sendo derramado sem medidas. И начиная с Пятидесятницы дня, 2000 лет назад, до сегодняшнего дня, Дух Святой, Он изливается без меры на церковь свою. Davi garantiu, diante da tentativa de Adonias, ele garantiu a profecia se cumprisse em Salomão. И Давид, несмотря на то, что были попытки Адонии завладеть царством, он гарантировал исполнение пророчества, что именно Соломон будет царем царствовать. Diante de toda a oposição que Jesus recebeu do Império Romano, dos fariseus, dos sariseus, de todos aqueles ali, Jesus garantiu o Espírito Santo seja derramado sobre nós. Несмотря на то великое противостояние, которое было против Господа Иисуса во время Римской империи, Иисус, наш Господь, гарантировал, что именно Дух Святой будет излит на церковь в Пятидесятницу. Davi preservou a profecia. Давид, он сохранил пророчество. Jesus é o espírito de profecia. Louvado seja o nome do Senhor. И о Господе Иисусе мы читаем, что Дух Иисусова есть Дух пророчества. Слава нашему Господу. Na última EBD, agora, de domingo, o pastor Alexandre Gueiros falou a respeito de um pastor aqui de Brasília. И на последней библейской школе пастор Александр говорил об одном пасторе здесь, из Бразилии. Os diáconos aqui, o pastor estava à frente aqui da obra aqui em Brasília, nesse tempo, e falaram para ele a respeito de um pastor que estava dando assistência num lugar distante daqui, 1.250 quilômetros. И диаконы рассказывали этому пастору о другом пасторе, который o diáconos falaram sobre O a pastor obra. Alexandre falou sobre a obra. O pastor Alexandre tem um pastor que está dando assistência em outro estado, longe de Brasília, 1.250 quilômetros. Ele tem que viajar 1.250 quilômetros para assistir à igreja. Да, и этот пастор из города Бразилия, да, вот это столица, он служит церкви, которая находится в 1200 километрах от его города, где он живет. Ele trabalhava até sábado, 8 horas da noite de sábado, pegava o carro com mais 3 irmãos e iam viajando a noite inteira para chegar lá na cidade que eles tinham que dar assistência. Он работает до субботы, потом до вечера, потом берет еще 3 братьев в машину, они всю ночь едут, чтобы к воскресенью утром быть там, в городе, и служить братьям и сестрам там в этом городе за 1200 километров. Chegavam lá de manhã, por volta de 10 horas da manhã, serviam ao Senhor, faziam visitas, reuniões, faziam o culto à noite.
И также там проводит весь день в воскресенье, с утра посещая, молясь, проводя собрания, также оставаясь на собрании вечером в воскресенье. No domingo à noite, voltava viajando para na segunda-feira trabalhar. И вечером в воскресенье он начинает обратно путь, чтобы уже приехать в свой город и пойти на работу. Fez isso por muito tempo e quase ninguém sabia. И он это делал очень долго, и практически никто не знал об этом. E a obra foi estabelecida lá na cidade do estado de Mato Grosso, né? Do outro estado. И в итоге работа Господа, она была установлена там есть группа, церковь в этом другом штате, называется Мату-Гроссу, другой штат. E eu descobri ontem com um amigo meu que eu estava comentando com um irmão sobre esse pastor que não está mais entre nós. Eu estava comentando com ele, com esse pastor sobre o irmão. И я также разговаривал с одним братом, пастором об этом случае, об этой ситуации. Eu estava na cozinha do Manaim trabalhando e um servo pediu oração. Orem por mim que eu estou desempregado há 3 semanas. E então, isso é uma É, outra história, é pastor, uma é sim? uma outra história. É. Eu estava Outra. na cozinha do Manaim trabalhando e esse pastor que viajava, ele estava Uhum. ali e um servo pediu oração. Eu estou desempregado há 3 semanas. Esse pastor esse outro Ele pastor estava comigo, ele estava comigo na época. Eu uhum. e ele trabalhávamos na cozinha. Não, mano. Uhum. E esse é o mesmo pastor que visita a igreja 1200 Sim, километров. e esse mesmo, Pastor Мгм. Valzir. Ага. Да, и также вот этот пастор, который ездит 1200 километров, я его знаю, потому что мы живем я живу в этом городе также с ним. И мы как-то были вместе с ним какое-то количество лет назад в Манаиме. Мы служили там на кухне, и подходит один брат и просит молитвы. Мгм. К нам тогда. E ele foi orar e o irmão falou: Eu estou desempregado, não tem mais nada em casa, tem 3 semanas que eu estou desempregado. И этот брат говорит, что у меня нету работы, я уже 3 недели как без работы нахожусь, есть проблема такая. E Pavel, esse pastor que viajava, ele falou assim: Ó, não se preocupe, eu fiquei 6 anos desempregado e o Senhor me sustentou. И этот пастор, который вот был со мной, да, который вот посещал эту церковь далеко за 1200 километров, он говорит, не переживай, я уже 6 лет без работы, и Господь меня поддерживает. 6 anos. 6 лет. E ele orou ali e o irmão saiu consolado. Viva o rei! Он помолился тогда за брата, и брат получил такое утешение, да, и, можно сказать, да живет царь, провозглашено было, да живет царь. Que o Senhor abençoe a palavra, pastor Zafá, pastor Edilson. Да благословит Господь нас через это слово. Я передаю слово тогда дальше. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Saúdo os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Я приветствую также всех братьев миром Господа Иисуса. E durante essa palavra, o Senhor concedeu uma visão. И в tечение этого слова Господь дал видение. O Senhor mostrou que um anjo se apresentava diante de cada um de nós, de todos nós. Havia um anjo na frente de cada um dos irmãos. Было показано, что перед каждым из братьев и сестер, которые сейчас участвуют, был ангел, пришел ангел прямо лично к каждому. E ele estava como que ensinando cada um de nós a glorificar o Senhor. И то, что он делал, он учил каждого из нас прославлять Господа. E o ensino dele era o seguinte, ele dizia, repitam comigo, viva o rei. И он учил следующим образом, говорил, повторяй за мной, да живет царь. E repetia isso, viva o rei, viva o rei. И повторял снова, да живет царь, да живет царь. E dizia mais o seguinte, em tudo que for dar graças, lembrem-se de glorificar, viva o rei.
И добавил также ангел следующее, что каждый раз, когда вы imеете благословение, благодать, ответы, прославляйте этими словами. Да живет царь. Era como se estivesse mesmo ensinando uma criança a falar de novo. Это было pохоже, как будто ребенка обучали говорить снова. E isso trazia alegria ao coração de cada um dos irmãos e a compreensão de como glorificar o Senhor. И это приносило большую радость братьям и сестрам, и также радость была от того, что приходило понимание, как прославлять Господа. Passou a visão, irmãos. И видение закончилось на этом. Stonário. Pai, Senhor, irmãos, Paz do Мир Senhor. Божий всем, братья и сестры. o Senhor me concedeu uma visão que eu via que os irmãos de Samarcã iam fazer um período da caminhada, fazendo uma corrida, só que é uma corrida leve, é uma corrida devagar. Значит, было показано, что братьям и сестрам предстояло сделать такую corrida leve, sim, pastor? Eu via que tinha um guia que ia à frente e ele indicava a passada para os demais. Então, as pessoas estavam juntas ali, correndo no mesmo ritmo daquele guia da corrida. И им необходимо было сделать такую пробежку, и было показано, что для них был такой впереди инструктор, который задавал ритм, с которым необходимо было делать эту пробежку. Podia ver todos os irmãos, eram crianças, até idosos, senhoras, varões, todos estavam ali juntos. И я видел, что были все вместе, вся церковь, и братья и сестры, и дети, и пожилые братья и сестры. Quando começava a corrida, alguns falavam assim: essa corrida está muito devagar. E principalmente os jovens queriam até sair dali e passar o guia, mas o guia falava assim: não, vocês têm que ir no meu ritmo aqui. И когда вот началась вот эта пробежка, некоторые, особенно молодежь, говорили, ну это что-то небольшая очень скорость, и они даже хотели обогнать вот этого инструктора, но инструктор говорит, нет, вы должны находиться в том же ритме, в этом же ритме. Alguns outros começaram a ficar desinteressados da corrida e começaram a querer ficar para trás. Aí o guia falava assim, não, todos têm que estar juntos nessa mesma passada. Другие, например, теряли интерес к этой пробежке и хотели вообще отстать, где-то там позади быть, но опять инструктор им говорил, нет, вам нужно быть всем вместе, бежать и в этом же темпе. Eu via que assim os irmãos iam avançando no caminho mais rápido, porém conforme a direção daquele guia que estava à frente. И также было показано, что скорость пробежки, она также увеличивалась, но именно из-за того, что увеличивал ритм сам инструктор, который вел впереди их. Essa visão. И видение закончилось. Interessante essa visão, porque nós percebemos o seguinte, o que importa é a condução daquele que governa. То, что важно в этом видении, это показано, что как важно управление того, который управляет, кто ведет. Porque o governo no espírito, ele vai segundo a profecia, né? Потому что управление в Духе Святом, оно происходит в соответствии с пророчеством. Irmãos, imagine se as pessoas não tivessem discernimento, certamente alguns não tinham, né? Eles teriam seguido Adonias, né? И вы тоже вот эту историю из Библии мы сегодня рассматривали, когда некоторые последовали за Адонией, да, но это потому, что у них не было духовного развлечения. Mas quando Davi coloca Salomão sobre a mula dele e põe Benaia puxando a mula, que é tipo do servo fiel, né? O servo que não fala nada, ele só obedece, né? Но когда Давид
садит Соломона на своего коня, на своего мула, да, и дает в руки Ванею. А Ванея представляет слугу у Господа, который не говорит, а именно послушен, слушается. Então a lembrança da profecia, ela vem, não é? Porque a profecia era para Salomão reinar. И таким образом вот это напоминание о пророчестве, оно приходит, обновляется понимание о пророчестве, потому что именно пророчество было, чтобы Соломон царствовал. Vejam bem os irmãos, nós não temos governo na obra segundo a política de homens. У нас нет управления в работе в соответствии с политикой людей. Mas nós obedecemos à profecia. O servo é levantado para o ministério segundo a profecia e na imposição de mãos do presbitério. Но мы послушны пророчеству. Слуга в работе Божией, он поднимается, как написано, при возложении, по пророчеству с возложением рук священства или пресвитерия. Para a igreja, que somos servos, só compete uma coisa, a oração. Nós clamamos ao Senhor para que Ele possa levantar servos valentes. Для церкви то, что в ее, как бы в ее власти, это именно молиться и просить у Господа, чтобы Господь поднял тех слуг, которых Он хочет поднять, дал пророчество. A nossa maior valentia é obedecer ao Espírito Santo. И naša наибольшая, как бы, функция, да, и наша власть в том, чтобы быть послушными пророчеству. Os irmãos já ouviram falar que Davi é tipo do Senhor Jesus e Salomão é tipo do Espírito Santo, não é? И мы уже говорили о том, что Давид представляет Господа Иисуса, а Соломон Духа Святого. Davi era pastor de ovelhas, Davi foi levado a ser rei, venceu todas as batalhas, todos os adversários. Давид был пастором овец, потом стал царем и победил все сражения, все битвы Израиля. Assim como também o Senhor Jesus venceu todos os nossos adversários, inclusive a morte. Так же, как и Господь Иисус победил всех наших врагов, включая смерть. Assim como Davi colocou Salomão sobre a mula dele, também o Senhor Jesus enviou o Espírito Santo quando ele foi assunto aos céus. Так же, как Давид посадил Соломона на своего мула, так и Дух Святой. Также и Иисус послал Дух Святого, когда Он воссел одесную Отца на троне. E o governo de Salomão foi um governo de paz. Shalom é paz, né? Да, и управление Соломона, да, слово «шалом», это было управление мира. Então, é o governo de paz, de obediência, de fidelidade, santificação. Управление мира, верности и освящения. As boas ideias não prosperam, simplesmente. Просто хорошие идеи, они не имеют результата хорошего, не могут процветать здесь. Como na visão, os jovens que queriam adiantar a corrida, né? Как в видении мы с вами видели, молодежь, которая хотела, например, быстрее бежать, быстрее всех. É na obediência que tudo se concretiza nessa obra, né? И, важно быть в послушании всего того, что именно говорится Господом в этой работе. Amém. Слава Богу. Аминь. Bem, Edilson, você quer que eu comente sobre o dom que você teve? Pode, por favor. Então, queridos, vamos comentar sobre o dom, né, que o Senhor nos ensinava a dizer viva o Rei, né? Сейчас я хочу дать толкование о вот этом даре, где Господь учил нас говорить «Да живет царь». É um dom praticamente autoexplicativo, mas eu entendo que há necessidade de nós entendermos esse detalhe que o Senhor está falando. Que tudo que fazemos é para glorificação e exaltação ao nome do Rei Jesus. Это дар сам себя объясняет, но можно также сказать, что все, что мы с вами делаем, оно должно быть во славу Господню, оно должно прославлять нашего Господа. O Senhor, Ele quer nos ensinar a viver com essa experiência de dizer sempre viva o Rei. Господь хочет привести нас в этот опыт, жить вот с этими словами, переживаниями «Да живет царь». Quando vier as provas, a gente vai dizer também, ninguém quer passar por elas, mas a gente vai dizer viva o Rei.
Даже когда, например, приходят трудности или испытания, да, они могут казаться очень сложными, но уже можем провозглашать и говорить: да живет царь. E a nossa gratidão em meio às provas, o Senhor vai nos dar a vitória que precisamos. И вот это наше отношение к Господу и благодарность перед лицом вот этих испытаний, Господь, Он дает нам победу, да, помогает проходить вот эти все испытания, трудности. Então, em todo trabalho na obra, tudo que você fizer pelo Senhor, pela obra do Senhor, trabalho com os irmãos, oração, tudo é para viva o Rei. Другими словами, все, что мы делаем с вами в работе Духа Святого, когда молимся, служим, все это для того, это все провозглашает вот это, да живет царь. Esse culto aqui é para dizermos juntos, viva o Rei. Это служение, которое мы сейчас с вами проводим, это для того, чтобы мы могли сказать: да живет царь. Bem, é só esse comentário. Вот этот комментарий о видении. Vamos orar então, meus amados. Помолитесь, Senhor, дорогие nós братья и сестры. bendizemos o teu nome, Amém, porque Senhor. Jesus está vivo no nosso meio, o Glória a Espírito Deus. Santo tem agido em nós. Мы прославляем, Господь, Тебя за то, что Ты действуешь среди нас, и что Дух Святой, Он живой среди нас сегодня. Senhor, bom é servir ao Senhor, estar ao lado dos irmãos, na comunhão. Чудесно, Господь, служить Тебе вместе с братьями и сестрами, находясь в этом общении. Aceita, Senhor, esse culto na tua presença. Прими, Господь, это собрание в Твоем присутствии. Que estejamos sempre prontos a te servir e a glorificar o teu santo nome como as crianças. И чтобы мы могли быть всегда готовы служить Тебе и быть как дети пред Тобой. Ele canta lá, mei sodriás, ele Quem canta. deu deanda marraisi. Mei ainai sodri mihas. Filhos amados, Возлюбленные дети мои, eu Ele canta lá, mei tenho sodriás. ainda uma palavra para vós. у меня есть еще одно слово для вас. Ainai sodri mihas, ele Nesse canta. momento, eu batizo com o Espírito Santo 3 pessoas. В этот момент я крещу Духом Святым 3 человек. Mira, ele 2 canta lá, mei servas e 1 servo. 2 сестер и 1 брата. Ele ainai sodra mei canta. Que é um momento especial do derramar do meu Espírito Santo. И говорю, что сейчас есть особенный момент, чтобы излить моего Духа Святого. Vai, canta Quero lá, falar com mei. toda a igreja por dons espirituais. И хочу говорить со всей церковью через духовные дары, Ele sodri mei canta lá, mihas. Preparando-vos, filhos, para o arrebatamento. и подготавливаю вас, дети, к восхищению. Ele sodri Assim mihas. diz o Senhor. Aleluia. Glória a Так Jesus. говорит, Glória a так Deus. говорит Господь, Aleluia. аллилуйя. Glória a Deus. Graças a Deus. Amém. Amém.